Ви сейчас будете на французском языке слышать, и потом мы будем уже редактировать. Bienvenue au musée, corruption, crime organisé, protection d'un entrepreneur, impôts cachés sur les bénéfices et les salaires. Auto-saisie de millions d'hectares de terre dans la partie économique rurale de Hesse et pour plus de détails sur la façon de déplacer ce vol Trump avec l'aide de Viktor Orban les finances en espèces. Où l'achat et la vente de personnes sont organisés et Trump, un chef d'orchestre d'illégaux de Chine, de Corée du Nord, d'Iran et de la Fédération de Russie, investit de 10 à 50 000 dollars américains et leur fournit des travaux de fer comme prétendants et aussi de l'argent pour les affaires. Pour que ces illégaux se sentent à l'aise et pour leur protection, Orban et Trump trouveront les catégories suivantes d'illégaux d'Afghanistan, d'Iran, du Pakistan, des pays arabes et africains et la plupart d'entre eux deviendront des toxicomanes automatiques pour gagner de l'argent grâce au trafic de drogue et en même temps tous les toxicomanes dans les camps de réfugiés comme sur Friedberger Landstraße B2 à Bruch-Kobel et le camp de réfugiés près de la ville de Hanau dans la maison américaine pour leur argent Trump sous le contrôle de Viktor Orban ils suivent une formation en technologie informatique et ils deviendront des professionnels les pirates informatiques et les distribuer dans les camps de concentration comme moi 1,5 ans dans le sous-sol d'une maison de 3 étages à l'adresse de ma résidence temporaire. Winterkerweg 15 est dans ce centre où sous le contrôle strict de Viktor Orban avec l'aide de l'Euromafia de Poutine hacké du Kosovo, Serbie, Monténégro et Pologne depuis plus de 16 ans de cruauté à travers des toxicomanes étrangers embauchés punit les partisans de l'Amérique, de l'Europe et d'Israël. Viktor Orban détient de son tabeur des Balkans, du Kosovo, de Serbie, d'Albanie et du Monténégro et chaque année jusqu'à 10 personnes sortaient paralysées ou mortes avant mon arrivée inattendue pour Viktor Orban. Trump est le hacké de la mafia de Poutine du Kosovo et de Serbie. Mais le 21 juin 2024, j'ai également été paralysé de l'oreille droite par l'utilisation d'une substance chimique alors que j'allais sous la douche et une femme d'Albanie, mère de 3 enfants, a libéré la substance du premier étage par l'alimentation en eau et si je n'avais pas quitté le bain et gaspillé mon corps, je serais mort. Mais je n'ai pas pensé aux oreilles par peur et après 5 minutes, les premières oreilles étaient complètement fermées. Viktor Orban, pour l'argent de Trump, les frères Surkis, les partenaires de Medvedchuk, le parrain de Poutine et le frère de Poutine du côté maternel du Kazakhstan, de Karaganda, les forces armées pro-russes. Pour passer 16 ans dans 1000 camps de concentration en Europe, ou dans l'un d'eux, en tant que centre de l'Euromafia. Ils me retiennent en otage en Allemagne en Hesse à Bruch-Kobel à Winterkerweg 15 IND 63486. N'oubliez pas que le courrier est également sous le contrôle d'Orban. Dans ces camps de concentration. Pour l'argent de Trump et de son partenaire dans la construction des forces armées pro-russes, leurs agents, à la fois des Balkans et des agents étrangers, paralysent complètement l'espace d'information en Europe. Ils n'obéissent pas à l'État et se sont arrangés pour l'immunité. Dans ma chambre, vous voyez des portraits et l'inscription « Grande femme ». Maître, procureur et enseignante Kamala Harrisa. Comme ma chambre est surveillée 24h/24 et 7h/7 par une caméra de surveillance qui écoute les gens de Trump et de Viktor Orban. Ils verront également ces pièces et inscriptions. Toute l'Europe est pour Kamala Harrisa et nous n'aurons pas Viktor Orban. 2 bouteilles de champagne seront bues pour Trump. Kamala Harrisa est une digne présidente des États-Unis. Ada Faji, auteur de l'équipe du Centre d'information et d'analyse dans l'équipe du Centre. @lexarcarina. Mon email, lexarcarina@gmail.com. Mot de passe carinalersa 2002 @gmail.com. Allemagne en S à Bruch-Kobel. Tel 01 521 449 0012.
вы слышали по французскому, но вы видите здесь, пожалуйста, посмотрите еще раз, вы наверху видите моего сына, который этот сын уже на 50% Денис, еврей, одессит, 2 метра рост. Вы видите его? Это моего сына Дональд Трамп отравил химические вещества через врач, психотерапевт в центральной клинике Киева. Трамп платил 2 миллиона, купил врачу клиника под названием Медлюкс. Чтобы парализовать мою семью, он парализовал моего сына. Вы видите его тело сбоку. А наверху вы видите протез. Это протез, который Путин отправил своего человека при Януковича, когда я уже на Майдане стоял. Потому что я дважды Майдане, нога у меня ранена. Они мне в несъемный зубной протез поставили химические средства. Вы посмотрите, сбоку нога поломана. Это мой племянник, который здесь. В Брохкобеле его, эта же банда Хакрес Косово Сербия, по заданию Орбана, чтобы парализовать моя работа, что меня не приняли как украинский беженец, как отец 5 украинская еврейская семья, как по-моему я лехсар, это геноцид на адрес еврейского народа, который они мне в течение 2,5 года именно Орбан за деньги Трампа, особенно когда я был уже, вот видите здесь моим лицо. Это лицо, когда я уже встретил за круглым столом с Его Величеством королем Бельгии. Вы видите. Вот. И после встречи Путин дал задание Виктора Орбана, чтобы обязательно получить деньги или от Трампа, или от продюса Владимира Степановича, брат Путина, или по маме из Казахстана, с Караганды, или от брата Суркиса, чтобы меня уничтожить через Хамас, Хезболла, иранский и ливанский, и через людей Рамазана Кадырова. Они меня жестоко сбили через 19 дней после встречи с королем Бельгии, Его Величества Филипп. Это был, я встретил с ним 07 марта 2022 года после вторжения, когда я приехал, он меня принял среди многих иностранных украинских беженцев. Он меня принял за круглом столе с французский переводчик. И после чего мне через 19 дней, 26 марта 2022 жестоко сбили. И вы это фильм можете увидеть, который я в таком состоянии, я вам подготовил видеофильм. Поэтому я завоевал интересы YouTube канала, который YouTube канал мне признал как канал. Это я автор информационно-аналитический центр команда Лехсар Карина. Лехсар – это фамилия моя мама, а Карина – это моя дочь, еврейка. Вот и что с нами делали. Потом избили моего адвоката там. К сожалению, его нет здесь фото. Он тоже лежал в больнице. Потом они смертника. Это с Косово и Сербия в Орбана отправил женщина. На смерть отправил женщина. Пожалуйста, посадите в одну камеру Виктора Орбана вместе с Дональдом Трампом. Потому что они это достойны. Никто из них не достоин, чтобы стать президентом Америки или начальником или кого-нибудь в Евросоюзе. Нет. В Евросоюзе мы его обналили.
А сегодня мы будем обналить еще Дональда Трампа как преступник. Он наркозависимого человека отдать ключи от ядерной арсенала Америки. Это преступление. Он любой минуты может быть и договориться с Путиным и будет стрелять куда-то. И он превратит всего земного шара на руин. Думайте, что вы делаете. Я 26 лет против диктатора Путина, против убийца я воевал. И потом начал против Трампа, который он начал ограбить с 2009 вместе с Продюсом Владимиром Степановичем, это брат Путина, сыновей Януковича, президент Зека, который вы видели, что именно Дональд Трамп и Виктор Орбан его обманули, сказали, что мы тебе 18 миллиардов отдадим, только ты не подпиши договор с Ассоциацией Евросоюза, который за тобой ходят, они так и сказали, за тобой ходят Эммануэль Макрон, Фюли и госпожа Меркель. Все было готово. Я на то время в Киеве работал в Центральный международный офис еврейской общины. Мне каждый день информировали. Я хочу вам сказать, друзья, не надо. Их надо посадить. Их надо посадить в одном камере за все то, что вы видите. Это мало. Он очень много. Он убил моего правозащитника, моего адвоката, генерал-консула Афганистана, который работал в посольстве Афганистана в Украине. Следили его отсюда, из Германии. У него 2 детей здесь остался без отца. Это работа Орбана. Это работа Трампа, преступника и Продуса и брата Суркиса. Они миллиарды долларов обокрали. И, кроме того, 1,5 триллиона преступника Амид Карзай, который это был помощь Украине, помощь Европа, Америка, чтобы восстановить Афганистан от самого разруха, который после вторжения Брежнева в Афганистан, Афганистана превратили на руин, как сейчас Путин сделает в Украине. И 1 миллион погибли афганцы, и 5 миллионов покинули Афганистан. А потом, видите, дополнительно Дональд Трамп подарок сделал. 100 тысяч он платил людей, их в свои 4-годные летние срочки, и заставил, что покинуть Афганистан. Это все было ключевые посты занимались. Это люди были руководство. Страна стала без головы, страна стала просто без контроля. А что бы остался для Байдена делать, когда преступление совершил Трамп? Когда он в течение 20 лет был, никто этого ввода войска не организовал, потому что пребывание натовских войска в Центральной и Юго-Восточной Азии, это была сила. Это была сила Америки контролировать весь Азию и страны других. Это преступник. Его надо посадить в первую очередь за это. А потом за оплату, которая более 1 миллиарда долларов, более 100 тысяч человек оттуда, которые это составляет. Если семья взяла, это 740 тысяч человек покинули Афганистан. А кого там остался, что можно было с ним договориться? А кому бы оставил бы офицеры союзники НАТО в Афганистане, если бы каждый из них после того, когда уже 20 лет преступник, неофашист Путин отправил в Афганистан с Украины, Сербия и Россия транзитом через Среднюю Азию, которые все руководители всегда были в Средней Азии преступники. Вот и они его дали возможность, он отправил туда оружие под названием для афганской армии, а брат, двоюродного брата отца Амида Карзая, потом Путин их дал задание убить их, уничтожить их. Что мне не надо свидетелей. Вот и это свидетель Путин убрал. Значит, брат двоюродного брата отца Амида Карзая, слава Богу, что их уничтожил через Талибан, чтобы не было следи. Потому что они еще были свидетелем, что Путин инвестировал 11 сентября 2001 года Аль-Каида, который 3000 бизнес-элиты Америки в 1 час уничтожили. Думайте, с кем вы дружите? Какой Трамп? Трамп платил в
просто показал, что я тебе отдам, Виктор Янукович, 18 миллиардов, так как мне сказал Медведев. Путин специально поставил вместо себя Медведева 2012 президентом РФ, чтобы не засветил себя за захваты Украины мирным путем. Он сказал, что вот теперь устроить такой фантазия под названием Харьковского года. Харьковского года было 3 пункта. Мы тебе дадим, Виктор Янукович, чтобы у тебя страна в дефолте, 18 миллиардов, но не забывай, что это деньги не наши, это деньги Трампа. Трамп тебе не доверяет, потому что ты не возвращаешь ни одного